Вибухи у тилу загарбників. Дрони атакували порт Усть Луга у Ленінградській області. Фахівці розповіли деталі. Тим часом на Самарщині під ударом міг опинитись сизранський нафтопереробний завод. Ворог заявляє, нібито ліквідував понад 90 безпілотників. Докладніше говоримо за мить. Підпишіться на канал «Сій час і починаємо. Ніч на 24 серпня в Росії була неспокійною. У Сизрані Самарська область місцеві жителі повідомляли про низку вибухів. За їхніми словами лунало понад 20 громихань. Ворожі пабліки скаржились на атаку від третьої години ночі в місцевому аеропорту запровадили план Килим у небі. Чули звук двигунів і вибухи, від яких, за словами очевидців, спрацьовували сигналізації в автівках і тремтіли стіни. Російські телеграм-канали писали, що під ударом опинився Сизранський нафтопереробний завод. На змушена була визнати і місцева влада. Губернатор Дмитро Федорищев заявив, що ціллю став дослівно об'єкт промислового підприємства. Керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко уточнив, атака тривала понад три години. У місті лунала сирена. Ще одна точка на мапі вибухів: Білгородщина. Мешканці старого Оскола у Білгородській області чули щонайменше п'ять вибухів у ніч на 24 серпня. Про це пишуть ворожі телеграм-канали. Від громихань у будинках тремтіли вікна і спрацьовували сигналізації. У Калуській області вибухи пролунали поблизу військового аеродрому Єрмоліно. Особливого резонансу набула атака на порт Усть Луга в Ленінградській області. Місцевий губернатор Олександр Дрозденко поскаржився, буцімто через падіння уламків дрона зайнялась пожежа на терміналі Новатек. Ворожий чиновник заявив, начебто над портом збили 10 дронів. Керівник центру вивчення окупації Петро Андрющенко підкреслив: удар дронів по порту Усть Луга найбільший морський порт Росії на Балтиці, через який експортують нафту, газ, вугілля, добрива та зерно. Термінал Новатек обладнаний резервуарним парком загальною місткістю 960 тисяч кубометрів. Осін аналітики кіберборошно уточнили, ураження зазнав газопереробний комплекс «Газпром Луга, критично пошкоджено установку кріогенного фракціонування «Серце» комплексу. Через наліт дронів у аеропорту пулково затримали десятки рейсів. Про це розповіли у прес-службі повітряної гавані. Неспокійно було і на Курщині. У Курчатові загорівся трансформаторний блок поблизу атомної електростанції. Скаржились місцеві пабліки. У телеграм-каналі Курської АЕС писали, що неподалік станції російське ПВО, начебто, збило дрон. Він гепнувся та вибухнув. Через це, мовляв, було пошкоджено трансформатор власних потреб. Стверджується, що блок номер 3 було розвантажено на 50%. Та на цьому не все. За словами Андрющенка, у Брянську безпілотники вдарили по радянському району. У Тверській області офіційно заявили про буцімто збиття двох дронів. У Смоленській області противник заявляє про начебто дев'ять ліквідованих безпілотників. Хоча, очевидці повідомляли про пошкодження на землі. Російське міністерство оборони видало звіт про нібито знищення 95 безпілотників. Про те, скільки залізних пташок збити не вдалось, ворог не повідомляє. Тим часом біля Гренландії помітили літак судного дня Сполучених Штатів. Про це пише Newsweek. Повітряний борт, Е 6 Б Меркурі, військово-морських сил Америки. що Що може підтримувати зв'язок з атомними підводними човнами, здійснив незвичний політ. 22 серпня американські військово-морські сили підтвердили розгортання цього повітряного командного пункту на космічній базі Пітуфік у Гренландії. Там він залучений до звичайних операцій та навчань із атомними підводними човнами у Тихому і Атлантичному океанах. Друзі, що думаєте щодо почутого? Напишіть про це у коментарях. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. Мана Григоровича із хорошої новини розпочинаємо нашу розмову, тому що Мадяр повідомив, що сили безпілотних систем Збройних сил України вдарили по нафтоперекачувальній станції у Неча у Брянській області, і він сказав: Так: даєш ремонт за 48 годин. Жало хробакам доправили птахи сил безпілотних систем 14-го полку сил безпілотних систем. Роман Григорович, ну при этом, Орбан там недоволен и уже пишет листы Трампу и Сиарто, кажется, требовал бы Украина все это Ну первое, мы боремся с противником, который больше нас ресурсно и для того, чтобы его победить, эти ресурсы надо сжечь, они сами горят. Нефтеперерабатывающая отрасль российская, которая дает больше трети триллиона долларов дохода в российскую казну. Она сама сгорит, если ее поджечь. Ее просто надо поджечь. Вот то, что делает Мадяр последние несколько недель, он просто ее сжигает. Это то, о чем мы с вами несколько лет говорили. Для, для того, чтобы победить Россию, ее надо просто сжечь. Этот колосс на глиняных ногах, глиняные ноги этого колосса, это как раз нефтянка российская. Ее просто подпалить надо. То есть она сама сгорит. Вот Мадяр это делает. А то, что параллельно с этим кричат недовольные, которые сидят в том числе на этих трубах, набивают себе карманы, ну да, это их проблема в конце концов. Зачем, зачем они, то есть, они нас волновать не должны. Ну, проблемы индейцев аж не волнуют, правильно. Ну так, что мы будем на них, должны на них реагировать? Это их вопросы. Ну как, тем более. Тут даже другой с другой стороны, если посмотреть, так тот же Фицо, тот же Орбан, они же финансируют российскую войну против Украины. Орбан и Фицо, сидя на этой трубе, покупая у россиян нефть, это же не просто нефть идет себе в Венгрию и за нее никто не платит. Орбан за нее деньги платит России, российской казне. 300 тысяч баррелей нефти в сутки проходит через Унечу от Паунича, по которой ударил Мадяк, 300 тысяч баррелей нефти в сутки. Умножьте на 60 долларов, даже если по 60. 18 миллионов долларов российская казна от таких, как Орбан, получает в сутки только из-за нефтепровода дружбы. Ну, куда эти деньги идут, в конце концов? На производство техники, боеприпасов, закупку к северокорейских КН-23. Орбановские деньги идут на закупку северокорейских ракет, которые потом летят на наши головы. Орбан непосредственно участвует в убийстве наших людей. Вот таким способом. Ну так а что его слушать? И кто вообще его слушает? Трамп его слушает? Так тогда и Трамп также участвует в убийстве наших детей, наших гражданских и военных в том числе. То есть это тогда смысл на них реагировать. Надо дальше продолжать эти вопросы. Я думаю, я имею в виду уничтожение нефтянки российской. Надеемся на это. Почему? Потому что ну, вопросы были. Ну, первый раз удары в прошлом году, которые были остановлены в мае месяце, каким-то чудиком из офиса, а генералы взяли, взяли под козырек. Второй раз в этом году уже та же самая картина. То есть начали сжечь российскую нефтянку, опять чудики из офиса остановили. Офисные чудики, как их еще называть, я уже не знаю. И, и канцелярские барыги, и крысы, и как угодно их можно называть, но они не дают своими указами, указаниями нашим генералам не дают уничтожить российскую армию через уничтожение российской экономики и развал российской империи. То есть а тут получается вообще московский уже каганат сидит в Киеве на банковой в офисе, который руководит процессами обеспечения безопасности российской армии. А наши генералы самые интересные, счастливые такие, радостные. После получения указаний не бить по МПЗ, берут под козырек и не пьют. Вот надо было появиться майору Мадьяру, который пока до генерала еще время должно пройти, и майор выполнил боевую задачу. Ну так тогда надо майоров ставить на командующих. Ставьте тогда майоров на командующих, а генералов, ну, на, на заслуженный отдых. пусть. Мемуары пишут, как они рассовывали деньги за нефтегазовую отрасль российскую по карману. Потом еще разбираться будем с этим вопросом. То есть, что произошло, как это так основной механизм уничтожения Российской империи был остановлен командами из офиса, генералы, которые должны были арестовать этих остановителей, ни этого не сделать. Ну, вопрос к генералам в том числе. Потому ждем, конечно, от, мадьяра, от майоров, от полковников. Скорее всего, вот, вот, до генерала люди знают, что делать. А как только с генералскими лампасами Скорее всего, мозги уходят в генеральские лампаски. Непонятно, куда они уходят. Но большой вопрос к сейчас, на данный момент. Тем, которые выполнили задачу обеспечения безопасности российской нефти. Мене тому також, що морський дрон гур у бухті Новоросійська знищив п'ять водолазів Російської Федерації, які намагалися його підняти. Один із ударних дронів прорвався до бухти, а через дію засобів РЕП втратив зв'язок із пунктом керування і почав дрейфувати. Російське командування наказало так цим водолазам його дістати. І під час того, як вони власне, виконували всі ці маніпуляції, із дроном морським він здетонував, і внаслідок чого всі п'ятеро були знищені. Так може так було задумано? чи як? Ну, давайте проще. Ну, На цих дронах написано не влізай уб'ють». Знаєте для чого? Для того, щоб розуміти російську логіку, вони обов'язково туди залізли, щоб їх там убили. Ну, от, -от, от і все. От не влізай, просто так. Нормальні люди не влізають. Пошел, бьет. Они нормальные лезут, их убивают. Поэтому правильный подход. То есть тут такой креатив интересный нашли наши гуровцы. Вот таким механизмом наносить поражение российским элитным частям. Почему? Потому что ну, и водолазы это все-таки элитные части. Грушники, само собой, то есть они не с улицы набранные. И уничтожение таким способом, таким креативненьким ну, дает определенный свой эффект. Давайте мы еще им по, поможем нашим, э, нашим гуровцам. Э, пусть они на дронах еще напишут выпивка, допустим, там, или еще что-нибудь. Вот ну, такое там, 40 градусов, водка, водка счастливая или несчастная, как угодно, как это можно написать. А дальше будем ловить на живца, называется, россиян. Ну, вот туда полезут все и вся, вплоть до э, генералов. Ну, у них там тоже такие же генералы, как и у нас. На шару любят выпить. Так, а что нам могли соблазнить дроны, то в Новороссийском? Ну, дело не в этом. Дело в том, что сам подход уничтожения, допустим, дронами, да, подводными, надводными дронами, возможен только на надводных, подводных механизмах каких-то. Новороссийская бухта, то есть военная бухта. Естественно, что пытались куда-то туда дойти и выполнить боевую задачу. не никто, это понятно, это сарказм, мы с вами, мы с вами пошутили, пусть будет так. А реально, конечно, дроны заходили на выполнение боевой задачи, на уничтожение российской военной техники, естественно, кораблей в том числе, может быть, подвод, подводные техники, то же самое, у них есть и некоторые подводные аппараты, те же подводные лодки, это важно. Плюс Новороссийск, там же нефтяные, нефтяные маяки, не исключая возможности того, что, может быть, была попытка отминусовать российский нефтяной терминал. Нефтяной маяк, он же в море, то есть подойти к нему, его отминусовать, и он работу, работу перестанет, перевалка нефти и нефтепродуктов, по крайней мере. Потому много там целей, очень много целей. Вопрос, почему мы массово не бьем по Вот это вопрос. Вопрос, он полгода назад возник, после того, как некоторые наши генераторы случайных мыслей в офисе обеспечили безопасность российской НПЗ и Черноморскому флоту. Они что тогда взялись за это, у себя грудь, тельняшку рвали на груди у себя, рассказывая, как они любят Черноморский флот, и разрешили им плавать. Не специально не говорю ходить, и российский плавает. Плавать им на восточной окраине или на, на восточной э, части Черного моря. Потому большой вопрос к, к нашим генераторам случайных мыслей. И их давно уже судить пора. Я не знаю, где, где наша контрразведка, чем она там знает. Тугрики не считают, что попало. Ну вот уже здесь явная, явный, э, так сказать, явная измена Родины, 111 статья. Особенно по НПЗ. Особенно по НПЗ давно уже пора принимать по 111 и судить этих генераторов, которые обеспечивают российской военщине определенную безопасность.